Здравствуйте, дорогие радиослушатели! В эфире христианская радиостудия «Волна надежды». Мы продолжаем трансляцию программ по рассказам английской писательницы Патрисии Сент-Джон из книги «Веришь ли ты?». Сегодня мы предлагаем вам послушать рассказ «Стук в дверь» и порассуждать над тем, как Бог посылает людям спасение через веру в Иисуса Христа и дает Духа Святого в наши сердца, чтобы остаться там навсегда. У нас есть небо. Это не мечты, не просто слово из красивой песни. Мы дети Божьи, дети высоты. Мы граждане иной страны, небесной. Нам даже с самой трудной судьбой забыть об этом счастье невозможно. У нас есть небо, радость, мир, покой. Нам небо подарила милость Божья. А сейчас, дорогие радиослушатели, послушайте рассказ «Стук в дверь». Мэгги всю свою супружескую жизнь прожила в домике неподалеку от большого королевского замка на горе. Невестой вошла она в этот дом на берегу реки. Здесь родились и выросли ее дети. Вскоре после того, как она приехала сюда, король Альберт перестроил этот замок, одев его в белый мрамор. Дворец был виден издалека и казался высеченным из огромной мраморной глыбы. Вокруг замка простирались королевские земли, доходившие до самой реки. Соседи считали, что Мэгги повезло, потому что ее муж Робби работал садовником в этом замке и исправно приносил домой хорошую зарплату. Она хорошая хозяйка, хотя и королева. Робби часто повторял эти слова, когда по вечерам все они собирались вместе, и Мэгги и дети расспрашивали его о королеве Виктории. А когда королевская семья приезжала на некоторое время летом жить в этот замок, рассказам не было конца. Почти всегда они приезжали в одно время, летом, когда горы становились фиолетовыми от вереска и на рябине появлялись ягоды. Тогда по вечерам Робби, Мэгги и дети усаживались на веранде, которая освещалась заходящим солнцем, и садовник пересказывал каждую подробность прошедшего дня. Как маленькие принцессы прыгали в саду, дети сердились, что папа никогда не помнил, какие на них были платья. Как красивые принцессы выезжали на прогулку со своим отцом. Королева Виктория, тогда еще молодая женщина, часто гуляла в своих садах и всегда здоровалась с Робби и расспрашивала о жене и детях. Иногда в замке устраивались торжественные приемы, и тогда Робби рассказывал о роскошных экипажах, об удивительных шляпах с перьями, о прекрасных леди. А когда ему приказывали принести цветы в замок, тогда ему удавалось поговорить с поварами и увидеть, какие готовились блюда. Маленький толстушка Энди любил поесть, и все смеялись над ним, когда он сидел на коленях отца, вдыхал воображаемый запах блюд и облизывался, ожидая очередных подарков от поваров. Но всему приходит конец. Кончились и те счастливые дни. Король Альберт умер, и королева постарела за одну ночь. Не стало больше веселых званых гостей, балов и вечеров. Робби по-прежнему работал в садах так же усердно, как и раньше. Но однажды зимой он сильно простудился, получил воспаление легких и умер перед самым Рождеством. Его похоронили под глубоким снегом. Ее Величество сожалело о своем садовнике и послало его семье сочувственное письмо. Она также обеспечила вдову пенсией. Это все было большим утешением для Мэгги. Королева и жена садовника теперь обе были вдовами. Дети Мэгги выросли и один за другим оставили родной дом. Они просили мать переехать жить с ними, но она не могла расстаться ни со своим домом, ни с замком, ни с могилой своего мужа. Дети часто навещали ее, но зимой дороги заносило снегом, и Мэгги проводила время в одиночестве. Наступила холодная зима. Никто из старожилов в тех местах не помнил такой холодной и снежной зимы.
Несколько дней деревня находилась в снежном плену. Запасы пищи и топлива подходили к концу. Цены резко поднялись. Хотя Мэгги и получала хорошую пенсию, но при таких ценах деньги быстро кончались. То протекала крыша, и ее надо было починить, то надо было прочистить дорожку от снега, и она платила двойную плату. И вот теперь первый раз в жизни она оказалась в долгах. И она не решалась покупать хлеб в лавке, потому что не могла уплатить свой прежний долг. Бочонок с овсяной крупой был почти пустой, и ларь с мукой тоже. Огонь в камине едва горел, но она не решалась подкладывать уголь. Она чувствовала себя так тоскливо и одиноко. «О, Робби, Робби, если бы ты не ушел от меня, я не оказалась бы в таком положении». Стук в дверь заставил ее вздрогнуть. Кто бы это мог быть в такой день? Может, это лавочник пришел требовать, чтобы я уплатила по счетам? Чувство стыда охватило ее. Она не могла встретиться лицом к лицу с уважаемым мистером Макферсоном и сказать ему, что она еще дней 10 не сможет уплатить ему долг. Она не откроет ему дверь. Он постучит и уйдет, и едва ли придет еще раз в такую погоду. Стук повторился, но на этот раз более настойчиво. Как хорошо, что она задернула шторы на окне. Она встала и на цыпочках прошла вглубь дома в кухню. Она не откроет дверь, если не захочет, и никто не заставит ее. Но, стоя около кухонной двери, она почувствовала угрызение совести. А что, если кто-то нуждается в помощи? Немного дальше от нее жила миссис Макфилл, у которой маленькая дочь Дженни была больна. Что, если это миссис Макфилл стучит, чтобы сказать, что Дженни умерла? А если кто-нибудь в такой день нуждается в укрытии? Стук повторился намного сильнее. Мэгги не выдержала. Она пробежала через гостиную, настежь распахнула дверь и чуть не упала от изумления. На улице перед ее домом стояла карета, и все соседи выглядывали из своих дверей и почтительно кланялись. А на крыльце стоял лакей в королевской ливрее с большой корзиной. Из окна кареты улыбалась ей сама королева и кивала головой. Мэгги и королева обменялись несколькими словами утешения и одобрения за верную службу Робби, и лошади умчали карету. Но большая корзина осталась в доме, и в ней было все, в чем Мэгги нуждалась. Этого хватит надолго. По морщинистым щекам старой женщины потекли слезы. Что заставило ее заплакать? Ни теплая шаль, ни пакет с чаем, ни солидный денежный дар вызвали слезы у Мэгги, но что-то другое. Она сама приехала, ее величество сама приехала, а я и не знала. Благодарение Господу, о благодарение милостивому Господу, что я все-таки открыла дверь. Королева остановилась всего на несколько минут у дверей дома Мэгги, но Дух Святой, которого Иисус пообещал послать своим ученикам перед тем, как вознесся на небо, хочет войти в наше сердце и остаться там навсегда. Дух Святой хочет жить в нашем чистом, прощенном сердце. Через Него мы рождаемся свыше. С Его помощью мы можем возрастать в христианской жизни. Золотые стихи нашей сегодняшней программы. «И я умолю Отца, и даст вам другого утешителя, да пребудет с вами вовек». Евангелие от Иоанна, 14 глава, 16 стих. «Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною». Книга Откровения, 3 глава, 20 стих.
Если мы откроем для Бога свое сердце, Господь Иисус войдет в него и останется в нем. Дорогие друзья, а в вашем сердце есть место для Господа? Скоро я приду за вами, братья, скоро я возьму в свои объятия, скоро я приду за вами, дочери мои. Церковь Божья, ты моя невеста, приготовил в небесах я место. Будем веселиться, петь за праздничным столом. И воскликнет небо аллилуйя, и воскликнут ангелы ликуя. Славная хвала волной покроет небеса. Никогда не будет там печали, что в скорбях мы на земле встречали. Будет вечно там любовь небесного Отца. Ничего не бойтесь в этом мире, для любви откройте сердце шире. Я покрою свою церковь славой, красотой. Не теряйте времени напрасно, говорите слово мое ясно, чтоб спасти побольше драгоценных душ людей. Скоро я приду за вами, братья, скоро я возьму в свои объятия, скоро я приду за вами, дочери мои. Церковь Божья, ты моя невеста, приготовил в небесах я место. Будем веселиться, петь за праздничным столом. И воскликнет небо аллилуйя, и воскликнут ангелы ликуя. Славная хвала волной покроет небеса. Никогда не будет там печали, что в скорбях мы на земле встречали. Будет вечно там любовь небесного Отца. За вами, братья, скоро я возьму свои объятия, скоро я приду за вами, дочери мои. Никогда не будет там печали, что в скорбях мы на земле встречали. Будет вечно там любовь небесного Отца. Никогда не будет там печали, что в скорбях мы на земле встречали. Будет вечно там любовь небесного Отца. Будет вечно там любовь небесного Отца. Будет вечно там любовь небесного Отца. Дорогие радиослушатели, наша программа подошла к концу. В подготовке и озвучивании участвовали сотрудники христианской радиостудии «Волна надежды», технический оператор Петр Гам. До новых встреч на «Волне надежды».